где любовь, там разлука. И нет иной комплектации, только пара. За любовь заплати дорогой ценой, а разлуку получишь даром. Не обновиться воды из его души и бежать босиком по лугу. Но до этого надо еще дожить, а сначала испить разлуку. Вот жила без него, не глядела вдаль, не ждала ни письма, ни взгляда. А теперь непременно нужна вода, и бежать непременно надо. А куда мне бежать? Где искать покой? Не сидится и не стоится, написал бы прекрасной своей рукой. Ну хотя бы одну страницу написал бы обычный, как дела, как письмо получил и рад, как... Это старая песня на новый лад, бубенцовая лихорадка, и мерещится старый хмельной ямщик. На усталых хромых почтовых отыщи мою весточку, отыщи, жалься ради всего святого. Но ямщик отвечает: глубокий снег, кони старые, а путь не близкий. Да к тому же давно 21 век. Электронная переписка. Все вы тут, сумасшедшие от любви. Что поделать, проклятый север? Ты, окошечко милая, обнови. Чай охотнее ответит сервер. Закрываю беспомощный Outlook. Я устала от этой гонки. И опять на экране цветущий лук и иконки на нем. Иконки.